Девочки, всем привет! И в преддверии Всемирного дня борьбы с раком груди 15 октября я решила поговорить о нашем женском здоровье. Нам всем кажется, что с нами этого не произойдет. Так же думала и я, пока 2 года назад не столкнулась с раком щитовидной железы. К счастью, сейчас я здорова, но когда у меня спрашивают, а как я это почувствовала, я отвечаю, что никаких симптомов не прослеживалось. Это был случайный визит к врачу в Испании. Врач, услышав, что я долгое время проживала в зоне, приближенной к Чернобылю, решил назначить мне УЗИ щитовидки. И просто повезло найти то, чего, конечно же, я не искала вовремя. И я могу рассказать свою историю в отдельном видео, как протекало лечение, что меня поддержало в момент, когда было сложнее всего. Пишите в комментариях, если вам это нужно. Я сниму отдельное видео. Сегодня я хочу поговорить именно про рак молочной железы, потому что за последние 2 года минимум 3 моих близких подруги столкнулись с этим диагнозом. Одной на тот момент было 30 лет, 2 другим около 40. У одной подруги онкологию нашли случайно на плановом осмотре, и процесс лечения оказался, благо, довольно быстрым и безболезненным. 2 другим подругам повезло меньше, так как они обратились за диагностикой, когда уже появились некоторые симптомы. У одной прощупывался шарик, а другая заметила странное выделение из груди. К сожалению, на ранних стадиях, когда справиться с новообразованиями легче всего, они о себе никак не дают знать. Практически никогда не наблюдаются ярко выраженные симптомы. Ты живешь и думаешь, что абсолютно здоров. Однако, по данным Всемирной организации здравоохранения, рак молочной железы в ряде стран диагностируется у каждой 12-й женщины в течение жизни, а смерть от него наступает у каждой 71-й женщины. На самом деле, есть множество факторов, которые повышают риск новообразований в тканях молочной железы. В первую очередь, это наследственность по женской линии, если в вашей семье кто-то уже столкнулся с этим недугом. Мама, бабушка, тетя, сестра, например. Длительный прием гормональных препаратов туда же. И, конечно же, гинекологические патологии. На самом деле факторов риска развития онкологических процессов множество, но вот в чем парадокс. По тем же данным Всемирной организации здравоохранения, примерно в половине случаев мутация клеток молочной железы поражает женщин, которые не входят в группу риска. Это значит, что никто не застрахован, и нужно держать руку на пульсе всегда. Регулярно посещаем специалистов, не забываем про женское здоровье и проходим ДНК-тест на мутации в генах БРК1 и БРК2. Это, собственно, те самые причины наследственной генетической мутации клеток. Следим за качеством отношений. Помним, что отношения должны быть источником радости, спокойствия и качественного секса. Если отношения приносят вам стресс, я без сожаления говорю вам, уходите. Также следим за тем, чтобы сон был качественный, правильно питаемся и не забываем про БАДы. У меня буквально все БАДы и курсы приемов расписаны на весь год, чтобы поддерживать свой организм. Про женское здоровье я помню в первую очередь. И, девочки, обязательно обратите внимание на индинол. Это не гормональный БАД для поддержания здоровья молочной железы в составе только индол-3-карбинол. А это экстракт из крестоцветных брокколи. То есть я принимаю натуральную пищевую добавку, которая подходит для длительного применения. Девочки, очень важно поддерживать дополнительно здоровье наших молочных желез. Индинол помогает нормализовать баланс эстрогенов в организме женщины. Помните, я уже упоминала о влиянии эстрогенов. Кроме этого, действующее вещество оказывает положительное влияние на подавление развития негативных процессов в тканях молочной железы. Это именно то, что нам с вами нужно. Но, конечно же, не забываем про регулярную диагностику организма. Девочки, забота о себе – это первое в списке самых важных дел. Поддерживайте здоровье своей груди не гормональным натуральным БАДом индинол в обновленном дизайне. Переходите по ссылке в описании или сканируйте QR-код, чтобы подробнее изучить действие биологически активной добавки. И еще хочу подчеркнуть очень важную мысль. Часто мы не находим времени на регулярные обследования, потому что мы психологически этому сопротивляемся. Внутри многих из нас живет страх
что мы узнаем плохую новость, и психика сопротивляется и находит множество предлогов, почему есть много более важных, как нам кажется, дел, нежели качественное обследование всего организма. Но, девочки, узнать диагноз не страшно. Страшно не знать о том, что есть патология, ничего не предпринимать и терять время. Если диагноз поставлен на той стадии, когда новообразование еще поддается лечению лекарственным либо хирургическим путем, то, как правило, прогноз положительной динамики встречается чаще. И я считаю, что базовое понимание этого вопроса должно быть у каждой девушки. Смотрите, рак груди – это медленно растущая опухоль. И считается, что в среднем проходит от 7 до 8 лет, пока опухоль размером всего 1 сантиметр вырастает из первой злокачественной клетки. Самый частый симптом рака груди – это прощупываемый, безболезненный, как правило, узелок в груди. Другие симптомы включают, например, изменение кожи. Это может быть морщинистая кожа, такая апельсиновая корка, знаете. Также это могут быть втянутые соски, кроваво-коричневое выделение из груди и боль в груди. Гораздо реже в качестве первого симптома появляются увеличенные подмышечные лимфатические узлы. Сегодня во многих прогрессивных странах все большее количество новообразований груди выявляется у женщин, у которых нет никаких симптомов. И все это благодаря скрининговой маммографии. И существует множество исследований, что раннее лечение по результатам маммографии снижает смертность и улучшает выживаемость на 30-40%. Но, к сожалению, в 70% случаев рак груди выявляет сама пациентка, то есть тогда, когда болезнь часто находится в запущенной стадии. То есть делаем выводы, девочки, мы не ждем, когда будет что-то уже давать о себе знать, а проходим обследование строго по графику. До 40 лет УЗИ 1 раз в год, а после 40 лет дважды в год. И ежемесячно осматриваем себя самостоятельно. На что нужно или рекомендуют обращать внимание специалисты? Первое – это прощупываемое уплотнение в груди. Второе – обращайте внимание на состояние кожи груди. Кожа может втягиваться. Рост образования приводит к закрытию лимфатических сосудов и появлению отека кожи. Поэтому такая кожа выглядит морщинистой и утолщенной. Она может менять цвет, может быть покраснение и даже болезненность груди. Увеличение лимфатических узлов. Обращайте внимание на подмышечные лимфоузлы и надключичные лимфатические узлы. Обращайте внимание на выделение из сосков. Их не должно быть в норме. Это то, что вы можете делать самостоятельно и каждый месяц, заняв буквально 5 минут своего времени. И при обнаружении каких-либо изменений сразу же обращайтесь к врачу. Девушки, я думаю, что это минимум, который должна знать каждая. Знать и не бояться. И еще есть одно очень любопытное исследование, которым я хочу с вами поделиться. Некоторые ученые говорят о существовании связи между появлением рака и некоторыми психологическими факторами, такими как личность субъекта или присутствие неразрешенных аффективных напряжений. В исследовании говорится о некоторых выявленных взаимосвязях психологических явлений с риском развития патологии. И первое – это преобладание идеального «я», то есть перфекционизм. Это такое завышенное требование к себе. Второе – непроработанное старое или уже недавнее горе. Третье – истерические черты характера. Также в исследовании отмечают, что люди с более устойчивой нервной системой благодаря способности хорошо справляться со стрессом менее подвержены развитию онкологии. Поэтому, девочки, берегите себя от стресса. А если стресс приходит в вашу жизнь, если у вас есть непроработанные конфликты, проблемы в личной жизни, травмы и другие нарушения, обращайтесь за помощью к специалисту. Психотерапия – это один из способов профилактики аутоиммунных заболеваний. Но это только малая часть того, что будет работать в комплексе для поддержания вашего женского здоровья. Девочки, берегите себя, заботьтесь о себе, любите себя и не позволяйте никому погружать вас в стресс и уныние. Избавляйтесь от завышенных требований к себе, больше отдыхайте, хорошо спите и не забывайте регулярно поддерживать свой организм качественными БАДами. И еще хотела отдельно обратиться к тем, кто проходил через эту историю. Как человек, который побывал там, я знаю, что только люди, которые через это прошли, умеют действительно поддержать своей вдохновляющей историей, которая закончилась хорошо. Ну а я с вами на этом прощаюсь. Жду от вас лайки, потому что я уверена, что такое видео спасет не одну женщину.
Поэтому прямо сейчас ставим лайки, пишем комментарии и идем к зеркалу проверять сами себя. Регулярно проходим осмотр, и тогда у нас у всех все будет замечательно, чего я вам всем искренне и желаю. До новых встреч. Пока-пока.